Дачный ответ продолжает переделку. Со стороны улицы в стене нужно прорезать 2 отверстия под дымоход. Воспользуемся установкой алмазного сверления с коронкой диаметром 260 мм. На стене закрепляем опорные консоли. Монтируем элемент дымохода под названием тройник. Он позволяет чистить трубу. Снизу заглушка. Сверху подводим остальные части трубы. Дымоход двухконтурный, снаружи окрашен в черный цвет. Чугунная печь-буржуйка в нарядном исполнении. Эмалированная, ярко-алая. Прибыла из Канады. Быстро согреет помещение. Очень экономичная. Одной порции дров хватает на 12 часов горения. Конечно, в нашем интерьере эта печка нужна не столько для обогрева, сколько для настроения и атмосферы. Смотрится как арт-объект, сделана в ретро-стиле и по форме лично мне напоминает музыкальную шкатулку из-за вот таких ручек. Кажется, что покрутишь их и обязательно зазвучит мелодия. Но на самом деле с их помощью открываются дверцы. Теперь закладываем в топку щепки, кору, вот береста у нас есть. И зажигаем огонь. Закладывать дрова можно сверху, как в машинку стиральную с вертикальной загрузкой. Вот таким образом это делается. Не будет лишнего мусора. Получился такой компромиссный вариант для наших героев. С одной стороны, они хотели живой огонь в комнате, с другой боялись забот с уборкой. Думаю, это им точно понравится. Между прочим, популярными буржуйки стали во всем мире в начале 20 века. Прогревали помещения они быстрее, чем камины, при этом поставить их было проще и дешевле. В Америке такие печки называют толстобрюшками. Это дословный перевод, потому что традиционно топки были круглыми, как горшки. Ну а у нас в стране термин буржуйка, по одной из версий, появился потому, что форма печки напоминала силуэт буржуя. Именно так вот с толстыми животами карикатурно после революции их изображали в газетах и на плакатах. Еще один бонус для наших героев. Печка послужит им мини-кухней. Сейчас я попрошу мне помочь немного. Так, заносите. Спасибо. Сразу 3 блюда одновременно можно в ней готовить. В зольник заложим сейчас рыбу и овощи. Причем даже перчатки не нужны. Можно голыми руками все сделать. Так. 2 рыбы. Овощи. Картошку кладем. И помидоры, вот такие желтые. Все, можем закрывать. Ну а непосредственно в топку ставится мясо. Открываем дверцы. Так, как раз у нас уже здесь угли готовы. Таганок туда помещаем. И решетку со стейками из говядины. Закрываем дверцы. Не страшно, что не до конца. Во-первых, тяга хорошая. Во-вторых, на полу керамическая плитка. Если случайно какая-то искра попадет на него, то ничего не загорится. Все безопасно. Наверху можно подогреть чай или кофе. В нашем случае это будет фруктовый напиток. Кувшин, кстати, из жаропрочного стекла. Что ж, вернемся к нашей печке. Все уже готово. Сначала мясо вынимаем. Такое ароматное, поджаренное, подрумяненное. И на очереди у нас рыба с овощами. С едой точно все получилось. Напиток тоже подогрелся. Пахнет пряностями, апельсинами. Очень вкусно. Думаю, съемочной группе пора устроить перерыв и уйти на обед. Заходите. Так. Ой, как ты! Ничего себе! Ой, как тепло! Да! Красота! Тепло так! Телевизор!
Я сплю. Это наше вообще помещение. Ой, какая красота. Камин, это вам камин. Смотрите, какой Это вид вообще на настоящий. улицу. Я даже Это у вас не камин, это буржуйка. Это здесь готовить стенки можно. наши нет. Готовить можно и наверху подогревать, и в самой буржуйке мясо запекать. Будем теперь готовить. Кому готовить? Не будет копоти, у вас дымоход, поэтому все тяга хорошая, все туда будет уходить. А вот эти штуки, друзья мои, сушить носки, варежки зимой. Вот так.